Добрый день, дорогие рукодельницы и гости моего канала. Меня зовут Светлана. И сегодня я хочу предложить вам связать вот такие вот красивые детские тапочки. Вот, вязать я буду из двух цветов пряжи ленточной, розового и голубого. Вот такая вот у меня пряжа. Крючок номер 5, ножницы, маркер, линейка. Ну, в принципе, все как обычно. У меня тапочки будут на подошве. То есть вязать я буду одинарную подошву. Подошву я беру просто со старых отельных тапочек. Я очень люблю привозить отельные тапочки домой. Вот они как раз потом пригождаются, потому что верх у них, ну, сразу можно все оторвать и выбросить, а вот подошва, она как раз-таки очень подходит для таких вот изделий. Вот, у кого нет подобной возможности, нет таких моментов, можно взять, допустим, коврики от Каремата, знаете, вот эти вот коврики для йоги, они тоже очень хорошо из них формировать подошву. Ну, а если нет такой возможности, можно просто связать подошву двойную и сшить ее между собой. Вот, я вам тоже расскажу, как это сделать. Значит, с чего я обычно начинаю? Обычно я начинаю с того, что снимаю мерку с ножки. Если и есть такая возможность, то лучше это сделать, потому что тогда это нам дает точные размеры, да, какая у нас будет ножка. Если этого нет, ну, берем размеры с интернета. Вот в моем случае, значит, длина ножки составляет 21 сантиметр, а полнота 8. Ножка, скажем так, не узкая. Поэтому в связи с этим я буду вывязывать петли и постоянно примерять изделия вот к этому шаблончику. Для того, чтобы понять, то есть у вас может быть совершенно другие размеры. Допустим, ножка будет 19 сантиметров, а там полнота, допустим, там 7 или 6,5 и так далее. То есть для того, чтобы понять, сколько мы должны связать первоначально воздушных петель, для того, чтобы сформировать подошву под наш размер, мы должны от вот этой значения, от длины, отнять ширину стопы, и мы получим длину цепочки в сантиметрах. В моем случае это 13 сантиметров. То есть, что нам надо сделать? Надо просто набрать, да, потому что у всех разная плотность вязания, все по-разному вяжут, у всех разный крючок, разная пряжа. Поэтому вариантов масса. Мы просто набираем цепочку из воздушных петель нужного нам размера, то есть в сантиметрах. Я набираю 17 воздушных петель. Вот эту петельку не затягиваем первую, она нам пригодится. Набрали. Так, что мы делаем далее? Далее мы переворачиваем вязание и вязать будем вот под эти петельки. То есть у нас косичка получается полностью внизу, мы ее перевернули. Во вторую петлю вяжем 8 столбиков без накида. Так, теперь по формированию самой стопы и обвязки. Смотрите, если у вас, допустим, не такой размер, как у меня, да, ну, к примеру, там другой, да, там 20 сантиметров или 18 сантиметров, и вы набрали условно, будем просто условные какие-то цифры брать, значит, 20 воздушных петель. То есть, когда вы начнете провязывать вот сюда во вторую, у вас останется 19. То есть, что я делаю? Я просто делю пополам. Пополам это у нас 9 петель, да, 19 петель, это у нас 9 петель и плюс 1 петля. Так вот, вот эту вот одну петлю я отправляю в пяточку. То есть я обвязываю 10 петель, 10 петелек у меня будет столбиками без накида, и дальше 9 петель я провяжу полустолбиками с накидом. Вот, ну, если бы у меня были такие размеры. Вот сейчас я буду провязывать 16 петель, 8 столбиков без накида и 8 полустолбиков с накидом. То есть, если у меня получается четное количество петель, я просто делю пополам. И все. Так, значит, я провязываю 8 столбиков без накида. Желательно, когда цепочку не набираете, не затягивать. Но я затягиваю всегда. Я очень туго вяжу, поэтому мне всегда петли затянутые.
А еще забыла сказать, что желательно пряжу перед вязанием растягивать. Так она будет меньше растягиваться в самом изделии. Я, по крайней мере, всегда растягиваю. Так. Все, провязали 8 столбиков без накида. Теперь 8 полустолбиков с накидом. Я провязываю. Вы провязываете то количество петель, которое получилось у вас при расчетах. Так, смотрите, провязали определенное количество столбиков без накида и определенное количество столбиков с накидом, полустолбиков с накидом. Теперь провязываем 4 полустолбика в одну петлю. Это у нас будут поворотные петли. Провязываем мы их вот сюда, вот в эту петельку, да, в которую мы делали первоначально. Сюда мы провязываем 4 полустолбика. Ее можно так вот подраскрыть даже. Потом она прекрасно затянется. Провязали. Осталось отверстие, его можно затянуть. Так, дальше. Теперь за вот этот дальний полустолбик мы провязываем определенное количество, для каждого свое. Да? У меня это 8 полустолбиков с одним накидом. Вяжем. Так. Вот этот хвостик, который у нас остался, мы ввязываем сюда же, чтобы он у нас не болтался.
Далее переходим к вязанию столбиков без накида. Допустим, уже можно будет отрезать. Сейчас я его отрежу. Так. Вот таким образом вяжем до конца ряда. Вот я уже провязала 6 петель. У меня осталось провязать 7 и 8. Провязываем 7-ю, 8-ю. Вот мы провязали, получается, первый ряд в одну и в другую сторону. Теперь смотрите, мы дошли до поворота. Вот здесь, вот в носочке, да, мы поворачивали 4 полустолбиками с накидом. Теперь мы будем поворачивать вот в эту петельку. Это вот эта у нас петелька оставалась, которую мы просто загнули, да. Вот в эту петельку мы будем провязывать 4 столбика без накида. Вот. Так, чтобы хорошо видно было. Вот сюда. Вот в эту петлю. 4 столбика без накида. Получается, то есть их можно даже отметить, в принципе, если вам нужно такой вот здесь у нас начался поворотный ряд. То есть чтобы вы понимали. Потом, когда мы дойдем до следующего ряда и будем поворачивать, вязать мы будем по спирали, без подъемов. И этот ряд мы уже будем вязать под 2 полупетли. Под 2 полупетли. Теперь смотрите, я обычно беру схемку, да, не схемку, а свой шаблон и прикладываю. И вижу, что в принципе моя ножка вот здесь достаточно сильно расширяется. То есть у кого ножка узкая, мы будем вязать еще, получается, 2, 3, 4, да, ряд. Вот у кого ножка узкая, тот может вот здесь вот вязать столбиками без накида. У кого она еще шире, может вязать столбиками с накидом. Не полустолбиками, я буду вязать полустолбиками с накидом. То есть вот здесь вот размером петель с самими петлями можно регулировать широту. Но я буду вязать сейчас полустолбиками вот эту часть с накидом, вот эту вот часть столбиками без накида. И вот этот ряд мы уже будем вязать под 2 полупетли. Вот сюда. Под 2 полупетли. Итак, продолжаем. И вот здесь вяжем 8 полустолбиков. Я вяжу 8 столбиков без накида и 8 полустолбиков с накидом, да, а вы, получается, вяжете здесь то количество петель, какое у вас по расчетам, и вот здесь вот вы вяжете теми петлями, которыми считаете нужными, столько петель, сколько у вас по расчетам. И встречаемся мы вот здесь, на вот этой вот петле, и будем разворачивать вязание. Вяжем пока самостоятельно. Так, провязали мы этот ряд, дошли до поворотных рядов. Теперь что мы делаем далее? По принципу идеального круга или идеального овала, да, в каждом последующем ряду у нас должно быть больше петель настолько, сколько у нас было первоначально. То есть вот здесь вот первоначально у нас было 4 поворотных петли. Значит, в следующем ряду у нас должно быть 8 поворотных петель. Следовательно, мы в каждую петельку, я немножко поменяла ракурс видео, потому что посмотрела, там очень было мелко, мне кажется, да, плохо видно. Ну, здесь вот тоже немножко, как бы, тогда все попадает. Но я буду следить, чтобы полностью изделие попадало. Вот, теперь в каждую петлю мы провязываем по 2 петли. То есть, что мы должны сейчас сделать? В каждую петлю поворотных столбиков провязываем по 2 полустолбика с накидом.
2 полустолбика в одно основание. Получается 1, 2, 3, 4, 5, 6 провязали, вот сюда вот провязывать еще 8. Теперь мы должны полностью отзеркалить вот эту сторону. То есть я вяжу 8 полустолбиков с одним накидом и 8 столбиков без накида. И вот здесь, там, где мы поворачивали с вами, да, где у нас было провязано 3 петли, 3 столбика, вот они, 1, 2, 3 в одно основание, мы с вами встречаемся. Чтобы время не занимать, то есть полностью зеркалим вот этот ряд. Все вяжем самостоятельно. Так, дошли мы до наших поворотных петель. Теперь мы вот в эти 3 петли поворота вывязываем по 2 петли, по 2 столбика без накида. То есть получается, что в каждую поворотную петлю мы вывязываем по 2 столбика без накида в одно основание. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все, повернули ряд, закончили. Что я делаю дальше? Снова беру, прикладываю, смотрю. Угу. Ну, в общем-то, уже все более-менее нормально, да? То есть уже как-то я на ширину подошвы вышла. Поэтому что я буду делать дальше? Я буду все обвязывать столбиками без накида. То есть сейчас я вяжу 16 столбиков без накида. И вот здесь я делаю поворот. Вы вяжете, если вы тоже вышли на ширину своей стопы, вяжете вот здесь вот, в этом ряду, столько столбиков без накида, сколько вам необходимо. И встречаемся вот здесь вот, где поворот. Всё. Вяжем самостоятельно. Просто чтобы не занимать время. Потому что каждый вяжет с разной скоростью. Вот кто-то быстро, кто-то помедленнее. Поэтому вот уже понятно, что сейчас просто обвязываем столбиками без накида то количество петель, какое у нас вот здесь вот есть, до поворотных рядов. Так, провязали. Продолжаем. Вот в этих поворотных петлях вот, у нас должно быть 12 поворотных петель. Значит, следовательно, мы вяжем в одно основание 2 столбика без накида, 1 столбик без накида. То есть в одну петлю мы вяжем 2, во вторую петлю вяжем 1. 2, 1 столбик без накида, 2, 1, 2 и 1. Вот таким вот образом. Первую петлю. 2 столбика без накида, в одно основание.
вторую петлю, 1 столбик. Опять 2 в одно основание и 1. Снова 2. И 1. И с этой петли до петли поворота полностью ввергаем вот эту сторону. Я провязываю 16 столбиков без накида. Давайте провяжем самостоятельно до вот этого поворотного ряда. Дошли мы с вами до поворотных рядов. И здесь мы также по тому же принципу делаем только 3 раза. Вот у нас 6 поворотных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И в каждую петлю мы вяжем в первую петлю в одно основание 2 столбика без накида. 1, 2, 1, 2, 1. Вот таким образом делаем прибавки. Два столбика, 1, 2, 1, снова 2, и вот сюда 1. Все, сделали. Должны получить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 петель. 9 петель прибавок. Вот здесь вот снова можно отметить. Да? 3, 3, 3. Петлю, с которой начинаем прибавку делать. Все, ряд закончили. Теперь что я делаю дальше? Я примеряю снова к своему шаблончику. В принципе, я практически вписала. В принципе. Но здесь нужно будет сделать еще один ряд. Для чего? Сейчас объясню. Смотрите. Мы сейчас должны будем здесь провязать соединительными столбиками, потому что именно вот с этой косички мы начнем формировать верх тапочка. И вот эта вот часть, по крайней мере, вот в этой части, она не будет участвовать, да, так скажем, вот, в движении стопы. Поэтому я тут меряю, мне надо 8. А я, не вписываюсь.
Видите, не вписываюсь. Мне надо 8, у меня ширина ножки только 8. То есть получается, что мне надо провязать вот здесь вот еще один ряд. Это, конечно, будет несколько больше, чем нужно, но как раз вот пойдет вот припуск на вот эту косичку. Кто вяжет со мной, тот опять, тогда мы снова вяжем один ряд 16 петель. Я вяжу 16 петель вот до поворотных рядов столбиками без накида. И встречаемся вот здесь вот на поворотных рядах. Кому достаточно, кто уже полностью все связал, тот, наверное, ждет нас, пока мы довяжем. Все, вяжем самостоятельно, встречаемся вот здесь на поворотных рядах. Так, довязали. Теперь делаем прибавки вот здесь. Делаем следующим образом. То есть нам надо получить, чтобы у нас получилось 16 петель прибавок. Значит, мы делаем таким образом. Мы в одну петлю основания вывозим, значит, вывязываем 2 столбика без накида, потом 2 петли по одному столбику. 2 по одному. 2 по одному. И так 4 раза. Поехали. Теперь снова 2. Опять 2. По одному. 2 раза. Снова 2 столбика. Петля поворота и 16. Все, развернулись. Теперь вяжем 16 петель, или у кого сколько, то есть вот вяжем вот это вот количество петель столбиками без накида, то есть зеркалим вот эту вот сторону. Все, встречаемся вот здесь вот на повороте, и я буду заканчивать ряд, ну то есть я буду уже заканчивать вязание с тобой. Дошли мы до поворота пяточки. Здесь мы будем точно так же, как и вот здесь, провязывать в одно основание 2 столбика без накида и 2 столбика с одним накидом в следующие, и по одному столбику в следующие 2 петли. То есть у нас получится 2, 1, 1. 2 столбика, 1, 1, да, так вот правильно будет сказать. Вот. Только вяжем 3 раза. Итого у нас должно получиться 12 поворотных петель. Начинаем. И по одному столбику. Снова 2.
8. Вот, провязали по одному еще. Теперь снова провязываем 2. 10. Провязали 2 столбика в одно основание. И провязываем 11 столбик поворотного ряда и 12 столбик поворотного ряда. Все. Вязание стопы мы завершили. Ну вот, я завершила. Так, вы смотрите, если у вас все по моим размерам, то заканчиваем. Давайте померяем. Итого, у нас должна была получиться 21 сантиметр. Конечно, лучше это делать тогда, когда вы уже все это дело отгладили, когда уже изделие прошло влажно-тепловую обработку. В любом случае это надо будет сделать. Но я уже вижу, что сейчас вот оно распарится, распадется, и вот будет ровно 21 сантиметр. И вот здесь вот самая широкая часть. Меряем. Есть 8 сантиметров. Да, есть 8 сантиметров. Все, даже сейчас мы проложим вот здесь вот столбиками соединительными, то есть сформируем вот такую вот косичку. Вот у нас практически 2 идентичных изделия. Теперь, что мы должны сделать дальше? Ну, во-первых, кто вяжет с подошвой и будет вязать в одну стельку. Сейчас мы должны изделие отпарить, чтобы оно приняло форму. Делать это надо с этой стороны, вот с обратной стороны. Вот дать ему подсохнуть, немножечко подрастянуть, да, чтобы вот оно приняло форму как надо и было ровненькое. И потом мы прошьем, ну, в смысле, вернее, провяжем вот здесь вот столбики соединительные, выведем косичку, и только после этого мы будем пришивать или приклеивать подошву. Те, кто будет делать двойную подошву, вы вяжете 4 таких изделия. Все потом отглаживаете, отпариваете, складываете друг к другу вот этой стороной изнаночной. То есть вот эта вот лицевая должна быть и со стороны подошвы, и со стороны ножки. Вот. И прошиваем потом точно так же, только через 2 подошвы соединительными петлями выводим косичку. Проглаживаем, приводим в порядок, но для этого нам надо вот это вот сейчас завершить. Так вот. Отрезаем, вытаскиваем. Ниточку берем, подтягиваем вот сюда, и подтягиваем вот сюда. Все. Формируем ложную воздушную петельку. И вот таким вот образом закрываем вязание. Вот. Ниточку прячем. Ниточку прячем вот здесь вот на подошве. Я думаю, что все знают, как это делается. Да? Так вот, через несколько петель продеваем крючок меньшего размера и просто прячем ниточку. Так, девочки, что мы делаем далее? Мы с любого места, ну, с любого, наверное, невидного места, которое потом будет не видно, хотя тут, в принципе, выводим нитку. Я вывожу, вот, получается, я вяжу розовой. И соединительными петлями провязываем. Вот таким образом. Соответственно, видите, у нас изделие еще больше расширяется, распадается. То есть вот прям приобретает такую законченную форму.
То есть вот. Еще раз. Вот под эти петельки, да, где у нас соединение, вот здесь вот, не соединение, а вот под эти петельки, мы продеваем крючок, захватываем нитку, провязываем. С этой стороны у нас получается вот такая картинка. Вот такая, да? А с этой вот такая. Все. Вяжем. Полностью всю подошву. Ой, извиняюсь. Вот таким вот образом мы провязываем. Дошли мы до того места, с которого начинали. Здесь вот таким вот образом, вставляя одну петлю, здесь же продеваем. Ай-яй-яй. Нашу ниточку. Таким образом. Все. Красиво закрыли. Здесь в разные стороны их развели и закрыли. То есть спрятали наши ниточки. В противоположную сторону. И приступаем к следующему этапу. Ну, моим следующим этапом будет пришивание подошвы. Девочки, которые шили подошвы две, складывали. Забыла сказать очень важную вещь, что когда вы прикладываете одну подушку к другой, здесь вот эти петельки, они должны просто вот идеально совпадать. Лучше это делать вот отсюда, с этой части. То есть вот здесь их между собой хорошо складывать и уже потом сшивать. Вот. Ну, кто вяжется стелькой вместе со мной, что мы делаем дальше? Мы снова сейчас делаем влажно-тепловую обработку изделия и пришиваем или приклеиваем к стельку. И потом уже начнем формировать верх тапочка. Продолжаем. Стелечку я пришила. Вот так все это выглядит. Пришиваю я капроновыми нитками. Их не видно ни здесь, ни здесь. То есть они абсолютно бесцветные, очень прочные. Что я делаю дальше? Примерно на уровне начала нашей цепочки, примерно здесь, да, я вот таким образом выставляю крючок. Моя задача, чтобы у меня получилось вот прямо ровно, вот симметрично, да, то есть я должна вязать от петельки до петельки. Вот таким вот образом. То есть я примерно поняла, какие петли у меня участвуют. Считаю петельки. Либо можно взять другой вариант. Вот здесь вот находим середину тапочка визуально. Визуально это вот здесь вот, да, у нас где-то середина. Вот отсюда. И вот здесь вот на вот этой нашей серединке вот располагаются две петельки. Вот этой петли 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вот, потому что вот эта петля на уровне начала нашей косички. Значит, я провязываю 16 петель. Вот здесь вот столбиками без накида. Начинаем. Так, я вяжу розовой ниткой вот отсюда. Так, что мы делаем? Мы протягиваем вот сюда, в эту петельку, за 2 полупетли ниточку. Я вяжу розовой ниточкой. Я буду вязать разноцветный верх. И провязываем первый столбик без накида. И я вяжу 16 столбиков без накида до вот этой петельки. Ниточку ввязываем вот эту вот
ниточку ввязываем в вязание. Второе. И продолжаем таким образом вязать столько петель, сколько вы вот здесь вот посчитали, да, сколько вам вот здесь вот нужно. Я вяжу 16 петель. Вот, довязали до последней петли, и я хочу вам показать, как я вывязываю последние петли. Я их провязываю просто соединительной петлей. Вытаскиваю. Вытаскиваю. И через голову вот так вот пропускаю. Петлю вытягиваю, пропускаю. И закрываю. То есть я так делаю, потому что я ниточку не обрезаю. Потому что если вам что-то не понравится, у вас что-то не получится, вы решите, что это туго или слишком широко, в общем, захотите перевязать, и у вас будет резаная нитка. И это уже горе горькое, да? То есть нитки можно выбросить. Я вот таким вот образом просто прокладываю ниточку обратно. И вот сейчас я буду вязать второй ряд. Второй ряд я буду вязать голубой ниткой. А тем, кто вяжет одинарный, ну, кто вяжет, конечно, разными нитками, можно и отрезать, но я не отрезаю, несмотря на то, что вроде как увеличивается расход пряжи, но вот эта нитка придает даже какую-то жесткость, можно так сказать. То есть вот таким вот образом сейчас я буду вывязывать второй ряд. Смотрите, для того, чтобы у нас получились тапочки, а не кроксы, вот такие вот, я всегда при вязании любых тапочек и мужских, и женских, и детских я делаю во втором ряду 5 убавок. Сейчас я вам покажу, каким образом. Значит, вводим петлю во вторую петельку, вводим крючок во вторую петельку. Протягиваем нашу ниточку и провязываем. Вот. Провязываем 4 столбика без накида. То есть у нас сейчас уже в вязании будем вязывать 2 ниточки, и голубую, и розовую. То есть у нас получится 1, 2, 3, 4. Мне тут еще надо не зацепить нитки, которыми я пришивала подушку. Тоже определенная. Так, второй. Третью петельку вывязываем вот сюда. Вот сюда. Можно, конечно, ее разворачивать и подцеплять, но мне так не очень нравится. Но можно и развернуть. Третий столбик без накида. И потом дальше мы уже вяжем под 2 полупетли. Четвертый. Дальше вяжем 1 полустолбик с накидом. И дальше вяжем 5 убавок, полустолбики с накидом. Сделаем это вот таким образом. Провязываем 1 полустолбик, 2 петли, второй
полустолбик провязываем. Три петли на крючке. Провязываем все вместе. Дальше провязываем один полустолбик, 2 петли на крючке, второй полустолбик, 3 петли и все вместе. Стараемся как-то выводить так, чтобы у вас уже рисунок формировался, чтобы петли как-то по рисунку шли. Вот мы 2 убавки провязали, делаем третью таким же образом. Один полустолбик, второй. Вот у нас третья убавка. И переходим уже на вот эту сторону. Здесь тоже делаем, получается, 2 убавочки. На этой стороне сложновато вязать из-за подошвы. Так. Один полустолбик. Второй полустолбик. Это у нас 4-я убавочка. Правильно? Сейчас мы вяжем 5-ю убавочку. Уже буду немножечко. Один полустолбик. Ой. Второй полустолбик. Все. 5 убавок мы провязали. Сейчас делаем один полустолбик. Дальше вяжем 1, 2. То есть вот это вот у нас петля поворотная, она не считается. 3. То есть вводим вот сюда 1, 2, 3. И вот здесь закрываемся так же, как вот здесь. То есть петлей соединительной. Ну, кому нравится, что столбики стоячие, то можно провязывать обычную петлю. Но так как у нас вот здесь, вот с этой стороны идет такой вот скошенный край, вот это вот соединительный столбик нам дает возможность визуально сделать такой же скошенный край. Поэтому... И вот сюда провязываем соединительный столбик. Единственное, что надо не забывать, что у нас вот здесь вот еще нитка болтается. В общем-то, желательно ее тоже... Тут главное в нитках не запутаться. Желательно ее тоже пропустить. Так. Я снова прокладываю ниточку вот таким образом.
И уже буду вязать следующий ряд, получается третий ряд, да? Я вяжу розовой ниткой. Отступаем опять 2 петли, первую пропускаем, во вторую петлю протягиваем ниточку. Я протягиваю розовую. Некрасиво вылезла. Так, ну что, все, поехали. Первый мы провязали столбик без накида, то есть вяжем мы 4 столбика без накида. В ряду вяжем 4 убавки. Вяжем мы его следующим образом. Вот мы провязали один столбик без накида. В эту петлю, которая на подошве, мы вяжем второй столбик без накида. И третий и четвертый столбик без накида. Вот уже по верху тапочка. Далее продолжаем вязать под 2 полупетли. Ниточку прячем во время вязания. 4. Вот все. 1, 2, 3, 4. Далее вяжем 1 полустолбик с накидом. Полноценный. Далее провязываем 2 убавки полустолбиков с накидом. Одна убавка. Свяжем вторую убавочку. Так. Дальше вяжем 1 столбик с накидом. Две убавки полустолбиками. Вторая убавка. Один полустолбик с накидом. И 4 столбика без накида. Последний провязываем соединительной петлей. Так, что я делаю? Я вяжу столбик без накида. Да? 1.
2, 3 и четвертый столбик. У меня нитки трещат. Четвертый столбик у нас соединитель. Все. Все. Снова прокладываем и начинаем вязать четвертый ряд. Сейчас я пряжу распущу. Начинаем четвертый ряд вязать точно так же, как мы вязали третий. То есть мы будем вязать 4 столбика без накида, начиная со второй петли. 4 столбика без накида. Далее мы вяжем 1 полустолбик с накидом, 4 убавки, то есть 2 убавки, 1 столбик с накидом, опять 2 убавки полустолбиков с накидом, 1 полустолбик с накидом и 4 столбика без накида. Последний провязываем как соединительный и протягиваем. Все. Вяжем. Давайте самостоятельно. То есть вот этот ряд, который мы провязывали, третий и четвертый, они идентичны. Переходим к вязанию пятого ряда. В пятом ряду мы будем отступать 2 петли, и делать 2 убавки. Делать мы это будем следующим образом. Во вторую петельку я вяжу ниточкой розового цвета, вторую петельку, вводим крючок, продеваем нить, сейчас я зацепила свою нитку, и делаем первый столбик без накида. Все. Далее вяжем 5 столбиков без накида, то есть у нас будет 1, 2, 3, 4, 5. 2 по подошве, 3 по ряду уже. 2, 3, 4, 5. Дальше вяжем 2 полустолбика с накидом. Один. Два. Одну убавку полустолбиками с накидом. То есть провязываем полустолбики с накидом. Так. Сейчас полустолбики с накидом. 1. 2. Убавка. 1 столбик с накидом в серединку. Далее идет 1 убавка, полустолбики с накидом. 1 полустолбик. Второй.
Продеваем. Дальше идет 2 полустолбика с накидом. Приемом пришлось провязать. И 1, 2, 3, 4, 5 столбиков без накида. Два. Три. Четыре. Провязываем как соединитель, вытаскиваем. Продеваем. И в принципе розовый, если кто-то вяжет разными нитками, можно уже отрезать. Он уже не пригодится. Так, ниточку я отрезала. Теперь мы с вами вяжем 6-й, последний ряд. Ну, по крайней мере, у меня это последний ряд 6-й. Если вы вяжете, там, допустим, не детские тапочки, а взрослые, то, может быть, даже и стоит продолжить. Так, теперь 6-й, последний ряд. Отступаем 3 петли. Отступаем 1, 2, 3. Протягиваем петлю и провязываем первый столбик без накида. Всего мы будем вязать 6 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, два полустолбика с накидом. Следующий петля. Второй, 3 столбика с накидом. Два, три, два, одна убавка, 2 полустолбика с накидом. Один, два. Дальше 2 столбика с накидом.
2 полустолбика с накидом. 1, 2. И провязываем 3 столбика без накида по нашей крышечке и 3 столбика без накида. Так, что я говорю? 3 столбика без накида и здесь 3 столбика без накида. Всего 6 столбиков без накида. И еще 2 столбика провязываем. 2 столбика провязываем. Два столбика провязываем и закрываем вязание. То есть третий мы не провязываем, потому что мы будем сейчас вывязывать ложную петельку, да? Вытаскиваем петлю. Только хотела отрезать. Вытаскиваем петлю и через петельку, я возьму крючок поменьше, не в следующую петельку, а через петельку протягиваем. Здесь вам видно, что я тут творю. Да? И вот сюда. Девочки, кто вяжет двойную подошву, наверное, вам лучше сделать наоборот, протянуть отсюда, вот сюда, и вывести туда в подошву. Ну, можно, в принципе. Не, так никак не получится, а получится именно вот так. Вот, посмотрите, пожалуйста, у нас вот здесь вот все тоже очень все органично получилось. Вот такие вот тапочки мы с вами связали. Но это еще не все. Сейчас я еще свяжу, наверное, видите, они у нас без каких-то таких особых различий, да, каких-то анатомических, вот, ну, лапти до лапти. Наверное, надо еще на них цветочек связать. Я свяжу цветочек, чтобы ребенок понимал вообще, где у него лево, где право. Вот. Ну и все, и можно носить. Вяжите на здоровье, легких вам петелек. Если вам понравилось, то, пожалуйста, поставьте лайк. Я буду вам очень признательна. Ну, вообще, заходите почаще, оставайтесь подольше. Здесь будет достаточно много интересного. Всего хорошего.